привет, с вами Атом Взрыв. И сегодня Взрыв будет пробовать мочу. И сегодня я буду пробовать мочу с квасом и водой. Да, он туда пописал, потом налил водички, заправил это все квасом. Водой. Думаю, будет вкусно. Давай, пей. Он все не может смириться с тем, что он это пьет. Давай, пей. Ты обещал для видео. Попью. Ну как? Вкусно! Попей еще. Пей. Вкусно! Еще пей. Не, хватит. Ладно, всем пока. Это было короткое видео, как я пью мочу с квасом. Всем пока.